Привет, Даос! Ты погрузился в мир непроявленного безымянного Дао и пребываешь в нем. Там нет времени, и ты не можешь сказать, сколько времени ты провел там. Там не работает сколько. Как бы ты хотел, чтобы это ничто как нечто вдруг проявилось, и Дао обрело имя. И имена обрело все то и все те, которые носились перед твоим мысленным взором в безымянном Дао твоих фантастических миров. Я отпустила всех и вся в это безумное плавание по водам безымянного Дао, без руля и без ветрил, и даже без весел. Истинное веселье. Ты уже привык, что я в своих стихах тыкаю тебе и в тебя. Но не забывай, что на самом деле я втыкаю в себе и в себя. Так любовный опыт превращается в плод, на котором Дао без имени или ничто оказывается полным, творящим или проявляющим нечто и переходит в Дао, обладающий именем, и приносит вещи к твоим берегам. Привет, Даос!